Um Про головне. Весь мир ну, не то, что молчит, просто ничего не заметил. Массированный обстрел Белгородчины велся сегодня с территории Харьковской области, где у вооруженных сил Украины серьезные провалы на фронте. Пока одним стят мирным людям и пускают ракеты в жилые дома, другие десятками сдаются в плен. Очередной террористической атакой на Белгород, к огромному сожалению, все очень просто. Первое. Украина давным-давно перешла на формат террористической деятельности. Собственно, реализуют, если угодно, программные установки Степана Бандера. Потому что именно террор был основополагающим оружием, запрещенным в Российской Федерации организации украинских националистов. Второе. Совершенно очевидно, что не могли они не сделать что-то такое на неделе, где была инаугурация президента, где был День Победы. Ну, вы поймите, что для этих нацистских упырей святой праздник Дня Победы, это как для вампира чеснок. Родион Валерьевич Мирошник, посол по особым поручениям по преступлениям киевского режима, соучредитель фонда «Помогаем нашим». Родион, здравствуй у нас. Очередной выходной день, да, и вот, вот очередной теракт со стороны Украины. Нет слов. Уже. Да, да, знаешь, конечно, сегодня были настроения говорить совершенно о другом, учитывая 10 лет и референдуму, 10 лет создания ДНР и ЛНР, приходится говорить о том, вот что произошло сегодня в Белгороде. Что произошло? Ну, на мой взгляд, я понимаю, что уже достаточно много сказано в эфире, но тем не менее, это это террористический акт. Это даже формализовано, потому что следственный комитет России возбудил уголовное дело по 205 статье, то есть признаки террористического акта здесь есть. Минобороны предоставил данные, что Белгород подвергся просто массированной, знаешь, за последние, наверное, месяцы беспрецедентной такой атаки вот по количеству боеприпасов, которые упоминают российские Минобороны, только 6 единиц, которые дают пресс-служба Минобороны, 6 единиц точки У. Точка У – это баллистические комплексы, которые вплоть до того были разработаны в Советском Союзе, вплоть до того, чтобы взрывать бункеры, то есть вот бетонные сооружения, которые могут быть взорваны именно при, для применения вот этого оружия. Поэтому вот то, что сложился вот так десятиэтажный подъезд, это как раз характерно, наверное, вот для такого вида вооружений. Поэтому их применяет исключительно Украина. Здесь, значит, я посмотрел украинские паблики, там ну, вот моментально, буквально там, спустя там, 10-15 минут после первого сообщения, тут же было опубликовано, что это они сами, сами по себе что-то выпустили. вот, поэтому здесь уж этот вариант точно никуда не пройдет, потому что точки У используют исключительно украинская сторона, причем украинская сторона использовала, к примеру, по Краматорску. Вот по Краматорску, когда был нанесен удар по железнодорожному вокзалу, когда было погибло там более 50 человек, там тоже использовалась точка У. И сейчас вероятность того, что именно этот боеприпас там был использован, ну, достаточно высока, по крайней мере, вот по вот этим косвенным признакам. Этот район находится это вот рядышком с Сити Молом, это совсем недалеко, это вот по дороге от перехода, наверное, самого популярного когда-то перехода между Белгородской и Харьковской областями, Нехотеевка. Вот если от нее ехать, то как раз упираешься вот в этот жилой массив, упирается с одной стороны это Белгородский Сити Мол, и с другой стороны вот эта улица Щерса, на которой расположена вот на холме расположен вот эти жилые жилой квартал или жилой микрорайон, по которому вот сейчас был ну, нанесен удар. Скорее всего, что летело это со стороны Волчанска, но версии могут быть разные, потому что сейчас как только будет высчитана баллистика, как только эксперты уже восстановят, но на самое с учетом того, какой боеприпас предположительно был использован, то помогать удар откуда угодно. То есть расстояние, на котором он работает, более 100 километров, даже там порядка 120 метров. Поэтому этот удар был целенаправленный. Омтв.ua про головне. Пане Олександре, от можливо, за останні там півгодини, годину, що відомо про ситуацію, якраз в Харківській області на тому прикордонні, де росіяни де ведуться саме зараз бойові дії, зокрема і в районі Вовчанська. Як ви зараз оцінюєте, я те, що я бачу з офіційних зведень, що ситуація більш-менш контрольована. Ну, наразі ворог задіяв частину своїх сил, які у них є на цьому напрямку, які підготовлені на напрямку Білгородської області. Дійсно, бої йдуть фактично в двох точках: Вовчанську і західніше. А, зрозуміло, мета російських військ вони хочуть закріпитися південніше Вовчанська і в разі успіху продовжувати рух на південний захід, якби їм це вдалося. Ну і зараз, в принципі, є така ймовірність, що десь цього тижня ще почнуть наступ на одній одні двох ділянках Харківської області з Білгородської області на козачу Лопань і. Зграйворона можливо на велику писарівку на Сумщині або на золочів на Харківщині. Таким чином, це ще західніше. Тобто, ворог прагне розширити межі наступальних дій. у них ще є певні сили. Вони ще всі не ввели до кінця травня. У них час для того, щоб активізувати бойові дії. З нашого боку, маю сказати, що ситуація дещо змінилась в кращу сторону, тому що якщо ми бачили попередні два дні, коли ворог зумів дещо стрімко а просунутися, зараз в принципі вдалося ситуацію стабілізувати і дещо ворог впирається вже в українську оборону, а це ще навіть не основна смуга української оборони зараз, тому дещо підкріплення надійшло, змінилось. Змінили командувача оперативно-тактичного групування і в принципі, ось це просування, яке набирало стрімких углов, таких обертів, зараз вдалося зупинити. Ну і крім того, треба готуватися до того, що цей наступ може поширитися. Лінія оборони буде розтягуватись. Тому наші сили зараз укріпляються на тих рубежах, де ворог буде активізувати наступальні дії. Пане Олександре, що використовують ось росіяни зараз в своїх наступальних цих операціях? Яку тактику, яке озброєння вони використовують? Чим вони користуються зараз? Чим стикаються військові наші? Основні загрози залишаються незмінні. Це удари з повітря. Тобто, на жаль, маючи певну перевагу, російські війська намагаються свій успіх розвинути за допомогою ударів, якраз авіації за допомогою ударів ракетами С-300 з Білгородської області, я маю сказати, що на відміну від попередніх наступальних дій, подібних набагато менше застосовується важке озброєння чи техніка або танки. Ворог віддає перевагу авіації, дронам підтримці артилерії і піхоті. Основні штурмові дії, які зараз от відбуваються, виконують виконує піхота за підтримки дронів і подекуди артилерії. Розмір пакета составляють 61 мільярд доларів. Законопроект предусматриває 8 мільярдів економічної допомоги Україні. В тексті документ прямо сказано, що США обязаны предоставить Києву дальнобойні ракети АТАКМС. Это серьезное оружие. Те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому Джанкоя, убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. Палат представителя министра обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.